Każdy z Was ma marzenie, a dzisiaj spełniło się moje marzenie. Zupełnie niespodziewanie. Jedziemy po drodze z Omska w kierunku na Wołgograd i okazało się, że Złotoust, miasto dla mnie szczególne, jest na naszej drodze. I dlatego tutaj stanęliśmy. W tej chwili jesteśmy w fabryce broni w Złotouście. Niektórzy z Was, moi przyjaciele, wiecie, że ogromną część życia poświęciłem białej broni. Mam, nie chwaląc się, dość dużą kolekcję i dziś jestem w miejscu, które jest wyjątkowe. To jest fabryka broni w Złotouście, którą założono w czasach carskich jeszcze. Car Rosji sprowadził tutaj rodzinę Szafów, bardzo znamienitą rodzinę, niemieckich płatnerzy, którzy wytwarzali broń białą. I oni zaczęli tutaj produkcję na wielką skalę białej broni dla armii carskiej rosyjskiej. W tej chwili ta broń osiąga bardzo wysokie ceny. Najwyższe, jakie widziałem, to powyżej $500,000. Ale początek tego wszystkiego właśnie było tutaj. Jesteśmy w tej chwili w fabryce w Złotouście, fabryce broni carskiej, fabryce broni. I tutaj ta fabryka dała początek tym wszystkim pięknym szablą i szaszką, bo Rosjanie na szablę mówią szaszki, szaszką, które podziwiamy do dzisiaj. Coś niesamowitego, wchodzimy teraz do muzeum, będziemy patrzeć. Szanowni Państwo, tak jak już mówiłem, no jestem w zupełnym szoku, to jest wielkie szczęście, że jestem w tym miejscu. Zobaczcie tutaj fabrykę w Złotouście białej broni. Wszystko to zaczęła, tak jak wcześniej, rodzina Szafów, którą car sprowadził, najlepszych płatnerzy, jacy byli w Europie. Pochodzili z Niemiec i tutaj stworzyli jedną z najlepszych fabryk białej broni. Tu powstały te wszystkie arcydzieła szaszek i szabel rosyjskich. Jesteśmy w muzeum. Wchodzimy. Wchodzimy do muzeum. Schody są oryginalne, proszę Państwa. Pamiętające jeszcze czasy carskie. Zobaczcie. Ktoś, kto kocha białą broń, dokładnie wie, o czym mówię. Zobacz, jakie gustowne plameczki. Tu obuchów. A zobaczcie, jak klamki wyglądają w tej fabryce. Music. I wchodzimy teraz do sali. I tu mamy na początek kordziki. Tu wzór 54 radzieckie kordziki. Tu wzór starego kordzika jeszcze carskiego. Proszę bardzo. Oczywiście ten typ kordzika jest w mojej kolekcji. Tu miecz japoński. Odkuda ten miecz japoński? To jest z Japonii. Spanska na łapie i katana. No tutaj to, co kocham najbardziej. Fabryki Aruża, czyli fabryki broni, zajmowały się też produkcją narzędzi chirurgicznych i łyżek. Bo wojna toczyła się tylko kilka lat, a potem trzeba było przeżyć. Dlatego wszystkie firmy, znane firmy na świecie, pochodzące z Solingen czy tutaj ze Złotoustu, musiały się potem ratować taką produkcją. Bardzo ozdobne. Rozszerzę, żeby było lepiej widać. Tu szaszki.
to kaukaskie szaszki. Tam bebuty, bardzo popularna broń, używana przez artylerzystów albo obsługę CKM-ów, ale też się wzięła z Kaukazu. Przyjęta po prostu na uzbrojenie tego typu broń. Kaukaskie szaszki są piękne, a tutaj macie, proszę, piękne szaszki. Jedna dragonów. Rzeczy wykonane współcześnie. Pozycja 23, przeczytamy. Szaska Złotołuska z 2008 roku. No to mnie nie interesuje. Zbieram tylko rzeczy stare, oryginalne. Ale fabryka istnieje do dzisiaj. Zobaczcie, że dalej produkuje i robi niesamowite rzeczy. Tutaj popularna szabla memeluka, tak zwany memeluk, szabla dosyć popularna. Ten wzór przyjęto w wielu krajach na świecie. Tutaj rapiery, już trochę inny znowu typ broni. Proszę bardzo. Coś pięknego. A tutaj coś dla Pawła, który kocha broń palną. Pawełku, zobacz. Kołaszników zdobione na złoto. Ale wiesz, czym się to kojarzy, z jakim filmem? Ten, gdzie Nicolas Cage sprzedawał tą broń do Afryki, jednego sprzedał złotego, pamiętasz? Widziałem w Polsce złotego, zrobił jeden człowiek, pozłocił całego, ale tak pięknego jeszcze nie widziałem. Te ornamenty i to wszystko, to się nazywa grawerowanie i cyzelowanie. I pozłota, pozłacanie. Zobaczcie, a tu stare głównie. O, tu piękne stare głównie. Głownie czasami mylnie są nazywane klingami, a klingę, nazwa klinga się wzięła od miejscowości Kligenthal. I to tak popularnie się dzisiaj nazywa wszystkie buty Adidasami, a myki ciśnieniowe Karcherami, to tak samo właśnie z klingą. Ale w polskim oznaczeniu to będzie głównie. O, tu herb. I buzdygan, tylko nie wiadomo. Jakiś herb jest na nim, nie? Nie wiadomo, czy marszałka. A tu kordziki, zobaczcie. Myślisz, że to jest prawdziwe złoto? Nie, to jest pozłacane. To się nie opłacało robić ze złota. Nie malowane, tylko pozłacane. Właśnie o tym chodzi. No, mosiąc polerowany, bo. A to trochę nie mój styl, duże, nieporęczne. O, tu piękna szabla w stylu węgierskim. Zobaczcie. Niesamowite. Toporki różnego typu. Proszę bardzo. No to już lekka przesada, no ale jest. Pozłacane. Nie wiem, dlaczego nie to zrobili.
Problem polega na tym, że tutaj się bardzo mało mówi o szafach. Tutaj nikt nawet nie wie, kto to był. To tutaj to są pokazane lata późniejsze, ale tak naprawdę początek, tak jak mówiłem, tej fabryce dała rodzina szafów. Oczywiście tutaj nie ma tej rodziny pokazanej. Tutaj szabla oficerska, wzór 1909. Chociaż nie, przepraszam, to jest szabla wyższych oficerów, nazwana generalską. Z czasów radzieckich. Bardzo też rzadka. Bardzo droga. Tu nawet pepesze mamy pozłacaną. Tetetka pozłacana. Nagant. Nagant też pozłacany. I tutaj jest szabla radziecka, szaszka. Jeśli Państwo myślą, że broń jest przez to ciekawa, że się bardzo świeci, to w ogóle tak nie jest. Najciekawsze egzemplarze wcale się nie świecą i wcale się nie błyszczą. A wartość ich jest w stali. A tutaj macie człowieka, legendę Kałasznikowa. Proszę bardzo, generała Kałasznikowa. Niesamowitego człowieka. Stworzył najlepszy karabinek na świecie. Proszę bardzo. Max. Мы только что начали. Старейшем предприятии города наша фабрика работает с 1815 года. Если посчитаем, ей уже 207 лет. Как раз первый, второй этаж, где у нас находится производство, это историческая часть здания. А красивые лестницы первого и второго этажа, по которым вы поднимались, те самые, по которым поднимался еще Александр I, цесаревич Александр II и Николай II. Но изначально, когда открывается фабрика, русские мастера еще этим искусством не владели. Зато по всему миру известны были европейцы. И к нам, шафов. Да, и к нам в Златоуст приезжают немецкие мастера, да, из крупных оружейных центров городов Золинген, Клингенталь. Да. С каждым мастером. Семья шафов. И шафы шаф и в том сыновья. Числе. Да, шаф и сыновья. Вот как раз под номером 41 клинок выполненный шаф. Он это начал, да? Он был первый, который тут приехал, да? Да, да, приезжает. И первый русский директор фабрики Александр фон Эверсман. И Вильгельм Шаф со своей семьей. Вот как раз под номером 41. Только это осталось. Да, у нас у меня в моей коллекции есть больше шафов. Да? У меня вот больше 150 холодных оружий. Mm-hmm. Ну вот у нас один только сохранился клинок шафа. На это очень важное время в этой фабрике было. Да. Выдевали самые лучшие оружия во всем мире. Да. Шафа это делал, да. Да. Но только единственное, немецкая технология, она отличается от современной, конечно же. Немецкие мастера что делали? Они брали клинок, покрывали его полностью смолами, а рисунок поверх смол выцарапывали иголочкой. Они его корябали поверх смол. Конечно, сюжетов не было, но определенные элементы всегда встречались. Это могли быть скрещенные шпаги, щиты, мог присутствовать растительный орнамент. А когда рисунок нанесен, потом клинок в кислоту отправляли, в травление. Из, да, кислоты клинок доставали, скипидаром все эти смолы убирали, что заметили. Если исследовать немецкие технологии, почти вся поверхность останется блестящей ровненькой, там, где были смолы, которые являются защитным слоем. Они не дают кислоте добраться до металла. Единственное, куда кислота попадает, это сам рисунок. Бороздки вот эти, вот рисунок теряет объем и уходит вглубь. И вот как раз на самом лезвии еще виден рельеф, который сделала кислота. Это результат травления. Причем на этом этапе немецкие мастера останавливались. Но Вильгельм Шаф здесь проработал около 10 лет. А потом уезжает в Санкт-Петербург.
где да. открывают свое предприятие. Свои магазины, да. да. А кто же станет руководителем отдела украшения? У немца было несколько талантливых русских учеников. Они совсем юными были, в возрасте от 15 до 19 лет. И один из них, самый старший и самый талантливый, Иван Бушуев, становится руководителем отдела украшений. И та технология, которая применяется на производстве, это все еще технология Ивана Бушуева. Это все пошло от него. Причем у нас есть сохранившиеся бушуевские клинки, которым тоже 200 лет. Ну и они, конечно же, отличаются. А у меня маленький вопрос. Да. У вас есть шабла образца 1827? Шабла, не шашка. Это самая главная, которая была? Нет. Ну, вот нет. только исторический шаховский. Это всего это начало, с 1827 года. Да, это коллекция частная же. Ну, у меня она есть. Это в прекрасном состоянии. Надо вам, значит, связаться с нашим директором. Ну, у меня разные есть, да. Я очень знакомый, хорошо с профессором Кулинским. Бушуевских клинков, я думаю, у вас нет. Это точно. Этим клинкам тоже 200 лет, но на первом есть и немецкая технология, когда рисунок выцарапывался иголочкой. Потому что этот заводок, клинок он выполнял, когда находился... Это самое лучшее, что я вижу у вас. Да, да. Но Иван Бушуев, он уже не иголочкой рисунок выцарапывал. Państwo, якость выполнения того. А он берет первым кисть, макает кисть смолы и уже кистью наносит рисунок на металл. Конечно, кистью работать намного проще и быстрее, чем узор. Наносить иголочкой, у него тут целые сюжеты. Но есть еще одно отличие, это результат травления. Если следовать немецкой технологии, кислота попадала только в рисунок, потому что остальная поверхность была смолами закрыта, а у Бушуева все наоборот получится. В кислоте рисунок останется нетронутым, он будет защищен, и кислота выедала общую поверхность. И Ивана Бушуева местные жители называют еще Иванка-крылатка. Вот здесь на гравюре, где образ представлен, из рук появляется крылатый конь. Вот. И этот крылатый конь появился не сразу, а изначально Иван Бушуев рисовал вот таких вот обыкновенных коней, которые на всех бушуевских клинках были. Он решил показать работы жене, ожидая получить похвалу. Но она его раскритиковала в пух и прах. Сказала: Ваня, это все, конечно, замечательно, но почему у тебя везде кони? Рано или поздно это надоест. Да ты хотя бы приделай коню крылья. Кордики разного типа. Значит, вы планировали люфа дарать. Ну так. Навет. A tu Moszyn też zdobiony po 75 mm. 75 mm, proszę bardzo. Вот как раз у нас во второй половине стола находятся изделия, выполненные из булатной стали или литого дамаска. Но изначально родиной булата считается Индия, Персия, восточные страны. И там секреты булата передавались четко от учителя к ученику. Так вот, Александр I хотел, чтобы булат появился уже в России, потому что он был качественным и обладал многими преимуществами. А задачу эти Маносова, Павел Петрович понимает, никто на Востоке иностранцу секрет никто не раскроет. Что делать? А Маносов выкупает образцы, сами сплавы, которые назывались фуладами. И по этим образцам он в течение 10 лет плавит железную руду с различными добавками. Пытался даже для твердости добавлять тормозы. А есть такая шабла у вас? А есть такая шабла у вас? Нет. На самом деле... Это все снова сделано, да? Да, у нас в столе представлен булат современный, потому что ни один клинок, ни одна сабля аносовская из литого булата не сохранилась. И секрет аносовского булата до сих пор не раскрыт. Наносят узор серебристый цвет, это никель. В гальванике получается желтый цвет, это золото. А синий цвет, это воронение. В печи появляется при высоких температурах. Когда сталь начинает менять плавно цвет, это процесс, да? Да, здесь поэтапное выполнение всех изделий. Первое, с чего начинаем? Вообще с эскиза. Рисунок.
на бумаге для начала. Да. И когда есть эскиз, уже потом шлифуют поверхность. Вот первый этап. Первый, второй. Вначале все шлифуем, поверхность становится гладенькой, блестящей, а потом наносим рисунок вот этим вот битумным лаком. В составе есть смолы и сам битум. Очень дорожный. Запах, который нам должен сбронить. Смолой пахнет. Да. До меня это перфум. Вот. Битумным лаком нанесли рисунок, а потом все это втравление в кислоту. Кислоту, да. Из кислоты достаем бензином. Все это смывается. Ну и что получается? Те места, где был лак, они стали блестящими, нетронутыми, ровненькими. По травлению так то выглядит, по травлению в квасе. Уже есть прецизийный рисунок, все показывает. После травления опять все это отправляется к художнику, и он лаком закрывает те места, которые дальше не понадобятся. Ну а потом гальваника, и в специальной гальванической ванне растворены будут вот такие вот зеленые соли никеля. Может, нет? Нет, они ничем не пахнут. Это соли никеля. И вот серебристый цвет, вообще гравюра в ванне подвешивается вертикально. И под воздействием тока те места, которые художник не закрывал лаком, они покрываются тонким слоем никелирования. Ну а под лак никель не попадет. Опять все убирается бензином и наносится в третий раз. Свободного места почти не осталось. А дальше будет еще одна гальваническая ванна, где находятся соли другого металла. Соли золота. И точно по такому. Да, да, и точно так же те места, которые художник лаком не закрывал, они покрываются золотом. А третий цвет синий появляется в печи на последнем этапе, где гравюра будет находиться. И там очень высокие температуры. 430-450 градусов. Ну а при таком жаре те места, где осталась открытая сталь, где не было ни никелирования, ни золочения. Открытая сталь начинает менять цвет от красноватого. Чем дольше все это там находится. Да, да. Цвета красота. Побежалости их называют. Ну а сам процесс художники называют воронением. Воронением, да. И не всегда лак наносится такими пятнами, плоскостями, линиями. Вот здесь находится икона. И эффект уже другой. Сразу видим четкость. Прописан сам лик, каждая складочка. Издалека очень кажется, победы что для это маршалку. Фото под стеклом. Надо... А где Рокоссовский? Так, сейчас найдем. Вот он. Вот он. Четвертый. Есть Рокоссовский. Не знаю, почему четвертый. Он бы на парад победы был Жуковым вместе. Да, да, да. Ну, Рокоссовский это полок из Варшавы. Вы знаете? Угу, да, слышал. До этих пор есть город, называется Рокоссово в Польше. Угу. Не, я там не была. Я была только в Познане и да. В Варшаве. А Рокоссово недалеко от Познани. А, ну, не доехала немножко. Да, очень интересно. Издалека кажется, что это фото под стеклом, но это все та же точечная техника, только в миниатюре. Точечки прям видны невооруженным глазом. Тужуков, великий человек. Угу. Для нас святому полаку важно. Ну, а на самом мече перечислены города-герои. Внимание, на фронте появилась дикая дивизия черных ножей. Вот они. 1, 2, 3, 7, 8, 9 финками можем смело называть. Потому что все-таки изначально нож выполнялся по подобию финского. А в 43-м году на базе нашей Челябинской области на пожертвование простого народа открывается добровольческий танковый корпус. И принято решение этот нож вручать не только разведчикам, десантникам, обязательно еще танкистам. Вот и одно название. Еще тоже черный танковый. Тут да. Тоже строили танки? В Челябинске. А в Челябинске? В Челябинске, да, его даже называют танкоград в народе. А тут вижу шашку с времен войны, да, Второй войны. Да, шашки, кортики, 207 лет самого основания выпускают. 43-й, да? Да, да, да. С самого основания на фабрике выпускают кортики, их огромное множество.
военно-морские, железнодорожные, авиационные, сухопутные, даже дамские есть. Но внизу под номером 24 еще один интересный кортик, которому 200 лет. Вот. Да, вижу, в середине 23, да? Да, да, да. Только вот, оказывается, первые кортики вручались не 23, морякам, да, и не военным, а лесникам и почтальонам. Это 54-й образца, да? Да. Угу. Вот, ну а потом уже кортики, появилась традиция, и кортики стали вручать выпускникам военно-морских училищ вместе с первым офицерским званием. Вот, и эта традиция у нас по сей день существует. Конечно, это и тетятки вы тоже одевали? Нет, только оформляли. Огнестрел здесь никогда не выпускали. Это коллекция директора. Вот. А тут генеральская шашка, вижу, да? Да, шашки, ну, это наши. Але это какого там, это генеральская шашка? А для кого она сделана? Не могу сказать. На полу у нас настоящая противотанковая немецкая трофейная пушка 40-х годов. С 2018 года в работе, и вот у нас художники успели сделать... Слинная армата противопанцерная 75 мм. В центре тоже точечная техника. Ослон шовы. А рядом от нее... Сожелованные травёны, видишь? А остальные детали пока в процессе, в работе, хотя надеемся, что работы будут завершены. И уже в собранном виде пушка у нас тоже станет... Тут разные танки. ...музейным экспонатом. Ну и само собой, поезд для чемпионата по боксу. Вообще наш город не только боксерами славится, здесь ватерпольная команда «Уралочка» есть. Это руководители этого, да? Художники советского периода, по эскизам которых выполнялась гравюра поточно. Ну и Бушуев, Иванка Крылатка. Но я не вижу шафа. Шафа нет. Нет. Здесь чтобы нет. История на была панно, полна, должен панно. Быть. На панно есть и шафы, и Александр фон Неверсман. Ну и 10 лет назад у нас в области произошло событие, которое прославило нас не по всей России, а по всему миру. Да. Самый большой осколок хранится в Челябинском музее. Не претендуем, но осколки того самого метеорита, пусть небольшие, зато как оформлены, находятся в навершии, в самой короне. А наверху карты Челябинской области, где тоже кусочком метеорита, отмечена точка, куда он упал, в озеро Челябаркуль. Ну да, это с дивана сейчас. Да, ну и, конечно же, отдельная глава в истории предприятия посвящена шашкам. Да, без этого. Под номером 55-56 шашка. Да, оригинально, да. Самое, что ни на есть оригинальное, потому это что... Это первое для драгонов. Параду Победы фабрика получает госзаказ. Обеспечить каждого, кто по Красной площади пройдет, либо шашкой, либо кортиком. И вот за месяц, очень так быстро, в авральном режиме сделано 7000 шашек, 3000 кортиков. А рядом шашки современные, хотя ежегодно можем их видеть. Потому что вот с такими шашками нашего производства в парадах Победы участвует знаменная группа. Ну и, конечно, шашки руководителям делали, само собой. И вот наверху шашка, которая была сделана на 70-летие Леонида Ильича Брежнева. Вот, изготовили шашку наши художники, ножны усыпали бриллиантами, рубинами. Было 32 драгоценных камня. Вручили шашку, остались кадры хроники. Только вот после смерти Брежнева ни в кабинете, ни дома шашку не нашли. 23-й год в самом разгаре, она до сих пор утеряна. Ну а так как заказ очень важный, остается эскиз. И по эскизу мастера делают точную копию, которая перед вами. Здесь, конечно, уже не бриллианты. А где он потерял эту шашку? А кто вот знает? Где-то, наверное, в частной коллекции где-нибудь. Тогда. Где-нибудь, может быть, когда-нибудь всплывет. И в октябре 22 года сложно удержаться, чтобы не похвастаться. Сделали шашку на 70-летие Владимира Владимировича Путина. Где она? У адресата ее отправили. Вот. Надеемся, что ее судьба будет нам известна, но уже есть копия. Сделали копию. Она находится в кабинете у генерального. Вот ждем, пока он всем своим гостям ее покажет. Ну, а потом... Я был его гостем. Могу вам показать фотографию. Ну вот, у него в кабинете
А то для моряков, да? Да, под номером 75 черный морской палаш. Он не зря находится рядом с кортиками. В 40-м году в Санкт-Петербурге хотели отойти от традиции обучения выпускникам кортиков. И выпуск получил вот такие вот черные морские палаши. Молодежь отправила события отмечать. Было очень много беспорядков, по итогам которых принято решение реформы не проводить. И следующий выпуск получил свои кортики. Но он тоже не оригинальный, да? Вот этот вот? Да. Оригинальный должен. Оригинальный? Мне кажется, да. Не нужен. Ну и тут дамское холодное оружие еще у нас находится. Куда да. Без этого? 64. Маленький, аккуратненький дамский кортик, который очень удобно было прятать в широкие юбки, высокие прически. А то самый большой кортик, который я видел. Ну, нет, на самом деле в том году на Бушовском фестивале был кортик в 7 метров. 7 метров? 7 метров, да. Да. У меня отдельная коллекция кордиков. Дамский стилет под номером 85. Тонкое лезвие имеет грани. Иногда 3, иногда 4. В нашем случае 4. Крестовая отвертка. 4 гранястые. Да, если стилетом наносить удар, он будет уже не колющим, а разрывающим. Конечно, да. После такого удара человек не выживал. Стилет еще в 20 веке Гаагским судом были запрещены. То есть взял от мизерикорди. Да, кинжал милосердия. Мизерикорди уживали до добивания ран. Да. Потому что он был очень тоненьким, и даже сквозь лату, сквозь... Чтобы сразу знать смерть, чтобы не... Да, если ранен человек, проще было, добить. Кинжал милосердия. А под номером 86 дамская шпага. А для чего мы их разместили в экспозиции? Потому что, оказывается, по статистике больше всего ударов в царское время было нанесено именно дамским холодным оружием. Как у нас часто говорят, берегите женщин, женщин, берегитесь. На этом я заканчиваю. У вас остается свободное время. Можно все фотографировать, но можно и в руках подержать. Мы все сделали. Да. А у вас еще есть одно музей, бо мы нашли где-то там, это главное, мы сейчас в фабрике находимся, есть еще какие музеи? Краеведческий, вот в здании. И там тоже оружие холодное? Да, там есть бушуевские клинки тоже. Тоже есть? Да, но они сейчас, наверное, уже закроются. А много там холодного оружия или нет? Там все есть. И те, кто у нас обитает в лесах, там большая экспозиция, там 2 этажа. И холодное оружие в том числе. Мы завтра поедем. Ну, если завтра. И где это, далеко? Да вот, через дорогу, прям в скверике напротив дома горного инженера, дома Носова. Увидите. Ну, то там тоже поедем, да? Да. Всегда хотел тут приехать. Но с удовольствием могу сказать, что у меня больше коллекции оригинальных оружий, как у вас. Ну, это да. Państwo, ваш? Раз, ну. Naszą podróż po muzeum kończymy cyzelowaną i złoconą pepeszą. Nie wiem po co. Nie mam jakiegoś szczególnego szacunku do tej broni. To była niezbyt dobra broń. Ktoś kiedyś powiedział, że z pepeszy było sukcesem, jak ktoś w słonia w dupę trafił. Także tak chyba jest. No ale piękna robota, pięknie cyzelowana. To, co Rosjanie lubią najbardziej. Dużo złota musi się świecić. Synu, jesteśmy teraz w sklepie, w fabryce w Złotouście i tata ci kupił takie tanto. Wiezie go do domu, mam nadzieję, że go na granicy nie zabiorą, ale zobacz, jakie piękne tanto. Zrobione w prawdziwym Złotouście. Wie, że cię tata kocha i wiezie prezent dla ciebie. Jesteśmy w Złotouście, w mieście szczególnym dla wszystkich, którzy kochają białą broń. A to jest ulica Płatnerzy Niemieckich. Tutaj podobno stały piękne domy niemieckie przez wiele, wiele lat. Przez 100 lat niestety potem wojna, rewolucja wcześniej doprowadziła do tego, że te domy zostały zburzone i w tej chwili już nie ma ani jednego. Ale tutaj mieszkało około 100 rodzin niemieckich specjalistów w dziedzinie białej broni. W Rosji się to nazywa Chłodne Łaróża. To jest główna ulica, a tutaj jak spojrzycie jest fabryka. To są pozostałości, to są budynki fabryki. Słynnej fabryki w Złotouście. Znanej na całym świecie. Każdy, kto się interesuje białą bronią,
we wszystkich miejscach na świecie, na, w domach aukcyjnych, gdzie byłem, każdy wie, co to był Złotoust. I ta broń osiąga najwyższe ceny. Mówię o carskich, pięknych szablach i szaszkach. Jesteśmy w Złotouście. Dojechaliśmy. Taki hotelik. Wszędzie reklamy oczywiście broni, proszę zobaczyć. Miasto broni. Białej broni. Bloki podobne do naszych. Świat się coraz mniej różni. Jeden od drugiego. Tu oczywiście też szable wszędzie. Do rąbania drzewa. To jest kukri. A to nasz hotel.